Дед сразу Сняли крышку клапанов. Пробуем заводить. Какой-то стукнул. Очень громкий был. Голова новая. Типа нас слушай. Вот. Вон, смотри, Андрюх. Нет, походу распредвал или шестерня все-таки распредвала. Где масло? Масло отходит. Нет, пошло. Во, начало брызгать. Да. Ну-ка, с этих, вот с первого, вот с этого брызгать. Все, есть, давит, вот, давит, видишь. Там больше. Давит. Давит. Все, глуши.